вся молодежь выступила очень прекрасно, вложила все свои силы, весь, всю свою физическую силу, моральную. Ну и, конечно, там родители положили материальную, красиво одеты, выступают просто изумительно. А дать кому-то предпочтение невозможно, потому что все на равных. И Борис, ну, победитель, как у нас один, и кто бы там ни выиграл, выиграют те все, кто участвовал. Любое шоу, оно потребно для детей, чтобы их э, отлучать от подвалов, а привлекать к культуре, к спорту и ко всему тем, чем переживает и живет наш город. Мы, э, как депутаты-межрадарщики, нам не безразлично. Э, все эти выступления, э, которые культурные или спортивные, мы будем все силы прилаживать, чтобы это возродить. И, и в Шмеринке, чтобы это было на постоянном.